Должно шьебнуть. А может температуры там в костре нет? Давай. Давай поручим. Да, вот тут было, Юра, сначала. Да? Когда тут хоть видимость будет создалась, блядь. Сейчас скажу, натащу. Не ходи пока, нахуй, опасно. Подожди. Вот эти, да, смотрите, колесо укатить надо. Туда. Что-то покачнулось. Ну, 2 минуты. Пиздец, долго тебе. Температуры нету. Ну, бля. Раз. Сашка, сколько записал? 4. 2.